Как на английском фен для волос? Blow dryer или hair dryer? Если мы говорим про первый вариант blow dryer, глагол to blow переводится как дуть, to dry – сушить. То есть a blow dryer – это вещь, которая сушит волосы потоком воздуха. В Америке чаще говорят hair dryer, то есть дословно сушилка для волос. Пример. Is Dyson hair dryer worth the price? Стоит ли фен от Dyson своих денег?